Слышите ли вы нас, други? Дивная земля дана нам в дар, украшена холмами и долами, пронизана жилами рек и обласкана струями ветров. И вы оросили ее жаркой своей кровью и легли навсегда в прохладную ее глубину. Не наша вина, а наша беда, чтоб позавидовала красе земли нашей племя чужое. Не наша вина, что понесли мы ярмо Иродова, но вы надломили вражий хомут. И этого не забудет русская земля, покуда есть на свете такое имя. Память ваша не пристанет. И вы слышите ли там по всему свету? Мы будем. Хотите ли, не хотите, мы будем жить. Будем строить златошлемы и каменные дива, и прочные житницы, рожать детей и сеять хлеб в благодатные борозды. Мы будем акать и окать назло своим недругам. Мы еще созовем добрых людей со всего света, и никто не уйдет с русского пира не сыт. Мы будем, покуда небеса не свернутся, как прочитанный свиток. А до тех пор наши колодцы не пересохнут, наши колокола не умолкнут. Мы еще скажем миру слово любви. И это будет наше окончательное слово. Браво! Браво! Праздновать с тобой.